Я рада тебя видеть и хотела бы узнать, почему ты сегодня пришла к нам, почему ты захотела сделать мне фотосессию, чтобы я забыла, жизни, ты целесоединен на акции. Пришла на фотосессию, потому что считаю, что нужно такие вещи запоминать и другой возможности может и не быть. Беременность может быть одна в жизни и надо обязательно сохранить в памяти. Почему выбрала именно э, Леночку? Потому что, посмотрев работы, невозможно было устоять от этой красоты. Очень все красиво, качественно. Так, э, ну хотели мы служим, э, с ним забеременеть, скажем так, и планировали. Долго сидела на работе и тут мне как-то показалось, наверное, правильно, что, наверное, надо пойти купить этот тест волшебный для беременности. Ну и вот прямо на работе я это и сделала. Позвонила мужу. Ну сначала первые секунды три тишина была в трубке, а потом он очень обрадовался. Имя сказал сразу, на первых неделях, наверное. Все равно он знал, что будет девочка. И очень-очень-очень этому рад. Всегда хотел девочку. Я просто рада с детства, у меня не одной фотографии когда фотографировали, когда я маленькая, когда это, это... А у моей сестры есть, в, общем, в чем проблема? Я говорю, а... И вторая была первая, это так важно для меня была вторая, потому что мне не очень, не да, не очень. И еще, хоть одну фотографию есть, такая я сижу в коляске, вот так фотограф, просто все сфотографировала, и приезжала вот к было... И самое важное, это как у меня волосы лежат, девочки очень переживают, да, у меня как бы губы потекли, там еще. Если в фотографии нет эмоций, нет этого взгляда, то есть все, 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 все говорю, можно сделать фотошоп, фотошопе, сейчас все, реально, волосы, ногти, кожу, все, кроме эмоций. Эмоции в глазах, в душе. Если они ну, есть, все, фотография говорит, она почему-то нравится. Нравится люди, нравится вам. Потому что есть в душа. Если не душа, красота, просто пункт, это не Вот хороший оратор. Очень хороший. Очень хороший оратор. About that place, even your emotions have an echo.